Армяне делают себе красоту. Ну, какой это. Салют! Армянская собака, иди гуляй. Иди гуляй. Иди. О, Марина, привет! Через неделю будет нормально. Вот такой камин армянский. Это я в гости приехала к армянке. Видите, чтобы газ, он не включается. Вот лайфхак такой. Видите, как интересно? А что это такое? Сушишь? Ильза, Ой, да ладно. наверное, будешь что-нибудь. Они еще новые там Не, лучше. мне хорошо очень так. Да, хоть носки Вот там такой лайфхак дали.